Информация для туристов есть, а туристов, как вы видите, нету, потому что это январь, конец января. Но это все скоро закончится, вернее, скоро начнется новый туристический сезон в Испании, в Аликанте. И приедут очень много туристов, которые будут нуждаться в аренде недвижимости. Поэтому мы ее предлагаем вам, чтобы вы ее купили и сдавали в посуточную либо помесячную аренду. И это довольно-таки неплохой доход в туристический сезон. Все по ссылке в описании профиля.